платьица винтажные из бабкиных комодов, на Купалу девушки водят хороводы. Настроение прекрасное, что традиции наши русские, славянские традиции поддерживаются, возобновляются. Люди тянутся к этому, дети тянутся, детям это необходимо. Они должны знать и впитывать все вот с детства все эти традиции наши. Настроение прекрасное, потому что мы отмечаем чудесный праздник Ивана Купалы в нашем любимом поселении Рязановске. Очень масштабно, большое количество людей, которые искренне проникаются этим праздником, которые загораются этой идеей. Ты видишь их горящие глаза, хочется во всех активностях, развиваться в этом. У нас на каждом празднике есть большое количество мастер-классов, чтобы унести частичку праздника с собой и потом дома вечерами сидеть и вспоминать про то, как у нас прекрасно в Рязановском проходили вечера. На Иване Купале сегодня я сделала куклу-оберег, вот, и прекрасный ободок с цветочками. Мы услышали музыку, узнали, что наступает праздник Ивана Купала, решили прийти посмотреть. Мы знаем, что это один из самых таинственных праздников, древних праздников, и стоит сохранять наши русские традиции. В этот день нужно взять ленточку и загадать желание. Оно в любом случае исполнится. А еще я, когда делала этот венок, услышала то, что в эту ночь все деревья и животные разговаривают по-человечески. Если мы не проверили на коте. Мы еще повесили ленточки с желаниями на дерево. Надеюсь, они... Да. Все загадали? Да, конечно.